Люси, слониха, находилась на втором сроке беременности, и хотя она уже имела опыт материнства, ее нынешняя беременность была значительно более сложной и напряженной. С каждым днем ее живот становился все больше, и ее движения становились более медленными и неуклюжими. Это были тяжелые дни для Люси, которая испытывала немалые трудности с каждым шагом, а ее привычная энергия и независимость куда-то исчезли, уступив место постоянному чувству изнеможения. Болезненные схватки и беспокойство о будущем все больше накалялись в ее теле, как и в ее сознании. Слонихи часто бывают очень устойчивыми и сильными, но Люси было ясно, что эта беременность выбивает ее из колеи. Когда она начинала двигаться по вольеру, персонал парка с беспокойством наблюдал за каждым ее шагом. Внутри ее организма происходили изменения, которые совсем не могли быть игнорированы, и Люси, как бы она этого не хотела, не могла скрыть свои переживания. Слонихи — это не просто такие величественные существа. Они материализованные матери, которые в своем поведении всегда показывают заботу и привязанность к своим детенышам. Однако роды не всегда были для нее легким процессом, а в этот раз, похоже, природа создала для нее самые сложные испытания. Персонал Амбассели, знающий Люси как стойкую и сильную слониху, был настороже. Они заметили изменения в ее поведении и уже заранее подготовились к возможным родам. Один из смотрителей, опытный в таких делах, подошел к другим работникам и сказал: «Люси выглядит как-то иначе. Она явно чувствует, что что-то происходит. Пора уже вызвонить ветеринара». Когда специалист по слонам прибыл, его внимание сразу привлекло беспокойное поведение Люси. Каждый ее шаг сопровождался тяжелым дыханием. Ее огромный живот мешал ей двигаться так свободно, как раньше. Несколько раз она останавливалась, явно испытывая боль, и начинала повторять те же движения. Ходьба по вольеру, легкое терзание деревьев хоботом, попытки найти удобное место для отдыха. «Этот процесс будет долгим», — сказал ветеринар своим коллегам. «Слоны редко рожают близнецов, и если это действительно будет двойня, мы должны быть готовы к сложному исходу». Он знал, что для слона роды могут быть опасными, и особенно, если они сопряжены с таким редким случаем, как близнецы. В этом случае даже сама природа сталкивается с определенными проблемами. Трудно кормить и ухаживать за двумя младенцами одновременно, а для Люси такие роды могли быть слишком тяжелыми. Процесс родов был мучительно медленным. Люси передвигалась по вольеру, ее хобот метался в разные стороны, а крики, которые она издавала, звучали как отчаянные просьбы о помощи. Персонал, каждый раз подходивший к ней, ощущал сильную тревогу. Родам предшествовала необычная тишина, но затем она стала все громче, и сотрудники уже не могли не заметить, что слониха не в силах скрывать своего страха. Боль становилась невыносимой, и каждый час, казавшийся вечностью, добавлял беспокойства. Слоновья стая, которая всегда поддерживала своих членов, теперь образовала защитный круг вокруг Люси. Это было естественное поведение. Все слоны в стае, независимо от возраста и опыта, всегда помогали друг другу, особенно в такие важные моменты жизни. Несмотря на их огромный размер, их поведение было заботливым и чутким, что также играло свою роль в борьбе Люси за жизнь своих детенышей. Когда, наконец, случилось невероятное, и слониха родила не одного, а двоих детенышей, это вызвало настоящий шок среди персонала парка. Они стояли в изумлении, осознавая, что стали свидетелями одного из самых редких явлений в мире дикой природы — рождения слоновьих близнецов. Это был исторический момент, и радость была переполнена не только ими, но и всеми теми, кто работал с Люси в течение всех ее лет пребывания в парке. «Близнецы!» — вскрикнул один из рейнджеров, подбегая к остальному персоналу, чтобы показать то, что только что произошло. «Это невероятно!
Но радость вскоре сменилась обеспокоенностью. Из-за редкости такого события никто не мог точно предсказать, как будет развиваться ситуация. В природе, особенно среди слонов, двоих детенышей растить трудно, и даже если это удастся, обычно один из них будет слабее, чем второй. В дополнение к этому, одна из главных проблем — это трудности, с которыми сталкивается мать, пытаясь ухаживать за двумя малышами. Особенно, если они слишком долго не могут встать на ноги или испытывают трудности с кормлением. Старшая дочь Люси, слониха, которая уже взрослая и сама имеет опыт материнства, проявила свою незаинтересованность в новорожденных. Она не выглядела радостной или спокойной по поводу того, что ее братья появились на свет. Напротив, она топала ногами и выказывала явное недовольство, что, конечно же, вызвало беспокойство у наблюдавших. «Это странно», — отметил один из смотрителей, наблюдая за поведением старшей дочери. «Обычно старшие братья и сестры заботятся о младших, а она просто нападает на них». Хотя для персонала это было несколько необычным, они понимали, что природные инстинкты могут работать по-разному у разных животных, и в этом случае стая должна была позаботиться о малышах и сгладить напряжение. Сначала одна из более опытных самок тихо подошла к старшей дочери Люси, погладила ее хоботом и мягко оттеснила, чтобы успокоить и восстановить порядок в группе. В процессе наблюдения за младшими слонятами возникли признаки того, что один из них мог не пережить эти роды. Второй детеныш, слабо проявляющий активность, казался гораздо более уязвимым. Он лежал на земле, пытаясь встать, но его ноги не слушались, и он снова и снова падал. Люси, несмотря на свою усталость, подходила к нему и, очевидно, пыталась заставить его подняться. Каждый раз, когда она толкала его хоботом, ее выражение лица становилось тревожным. Когда персонал парка увидел, что малыш не может встать, они начали понимать, что ситуация серьезная. Они старались вмешаться, но, как и всегда в таких ситуациях, нужно было дать природе идти своим путем. Но и Люси, и ее стая не могли оставаться безучастными к проблемам нового поколения. Дорогие зрители, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!